أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В своей предыдущей проповеди я рассказал о событиях из жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в связи с битвой Урва, битвой Ахсаб. Кроме этого, я также рассказал о чуде, связанном с увеличением количества пищи. Также есть повествование о благословении увеличения количества фиников, когда небольшого количества фиников хватило для всех, кто копал ров. В связи с этим дочь Хазрата Башира бин Саада повествует: «Моя мать Амра бинт Раваха дала мне несколько фиников, завернутых в кусок ткани, и сказала, чтобы я передала их своему отцу и моему дяде со стороны матери. Она сказала, что это был их завтрак. Я пошла искать своего отца и дядю. В это время, когда я проходила мимо посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись ко мне, он спросил: «Ой, девочка, что ты несешь в своих руках?» Я ответила: «Это финики, которые передала моя мать для моего отца Башира бин Саада и моего дяди Абдуллы бин Раваха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Принеси их сюда». Я положила эти финики на ладони посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он положил эти финики на ткань и сверху накрыл еще одной тканью. После этого он повелел кому-то позвать всех на трапезу. Одним словом, туда собрались все, кто копали ров, и все они стали есть. Количество фиников стало увеличиваться до такой степени, что они стали выпадать с краев ткани. Существует еще событие благословенного увеличения количества пищи. Хазрат Абдулла бин Барда повествует: «Умми Амир аш-Шария отправила посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в посуде блюдо под названием хайс. Блюдо хайс готовится из фиников, масла и творога. В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в шатре Хазрат Умми Сальмы, да будет доволен ею Аллах. Хазрат Умми Сальма, да будет доволен ею Аллах, взяла немного этой еды, ровно столько, сколько ей было необходимо. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вышел из своего шатра с этой посудой и повелел глашатаю позвать людей на трапезу. Туда пришли все, кто копал ров, и все они досыта наелись, но еды в посуде оставалось столько же, сколько было в самом начале. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, рассказывая о статусе Божьих странников, говорил, что они обретают такое приближение ко Всевышнему Аллаху, словно огонь полностью скрывает цвет металла, и кроме огня ничего невозможно увидеть. Такая степень приближения называется встречей. В связи с этим, рассказывая об этой степени приближения к Аллаху Божьих странников, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «При такой степени приближения и встречи с Богом иногда с человеком происходят такие вещи, которые кажутся сверхчеловеческих сил, и они содержат в себе проявление сил Бога.
Как, например, во время битвы при Бадре, когда наш вождь и повелитель, вождь всех посланников, Хазрат Печать пророков, мир им и благословение Аллаха, бросил пригоршню камней в сторону врагов, он сопроводил это не только своей молитвой, но и своей духовной силой, в которой проявилась сила Бога, и это оказало на войско противников такое необычное влияние, что не осталось ни одного из них, на глаза которого это не оказало бы действия, и все они словно ослепли. И среди них возникло такое сильное беспокойство, что они стали беспорядочно метаться, словно они потеряли разум. И есть много такого рода чудес, которые посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, явил только благодаря своей духовной силе, в которой не участвовала никакая мольба. Однажды он опустил свои пальцы в чашу с малым количеством воды и настолько увеличил количество воды, что ею смогло напиться целое войско и все верблюды и лошади, но ее оставалось столько же, сколько было. Однажды он возложил свою благословенную руку на несколько лепешек, и ими насытились досыта тысячи голодных и испытывающих жажду. Однажды, благословив своими благословенными губами малое количество молока, он напоил целую общину. Однажды, поместив свою благословенную слюну в колодец с соленой водой, он сделал ее очень чистой и сладкой. Иногда он прикладывал свою благословенную руку к тяжелым раненым и исцелял их. Однажды в ходе битвы после получения удара у кого-то вытек глаз, и он своей благословенной рукой исцелил его. Есть еще много таких дел, которые он совершил благодаря своей личной духовной силе, которую скрытым образом сопровождала Божья сила. Существует повествование о состоянии лицемеров и верующих во время рытья рва. В связи с этим Ибн Исхак написал: лицемеры проявляли лень в делах мусульман и посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Например, немного поработав, они уходили к себе домой без разрешения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Мусульмане всегда просили разрешения у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, если им нужно было отлучиться по своим личным делам. Вот таким было состояние верующих. После удовлетворения своих нужд они сразу возвращались обратно. Также существуют подробные повествования о подготовке посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к этому сражению. Повествуется, что ров был полностью вырыт за 3 дня до прибытия Абу Суфьяна. Согласно плану, подросткам и юношам, которые помогали рыть ров, было приказано вернуться в крепости, где в целях защиты были размещены женщины. Однако тем, кому исполнилось 15 лет, был предоставлен выбор остаться на поле битвы, либо вернуться в крепости. Хазрат Абдулла бин Умар, Хазрат Зейд бин Сабит, Хазрат Абу Саид Худри и Хазрат Бара бин Азиб были теми, кому было разрешено остаться на поле битвы. Согласно Ибн Хишаму, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Ибн Умми Мактума своим наместником в Медине и разбил свой шатер возле горы Салах. Гора Салах находится на севере от Медины, она находится на расстоянии 500 метров от мечети пророка. Эта гора находилась позади посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в то время как ров находился впереди него. Войско посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находилось там же. Для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был разбит кожаный шатер. Знамя мухаджиров было вручено Хазрату Зайду бин Харису. Знамя ансаров было вручено Хазрату Сааду бин Убада, да будет доволен ими Аллах. Относительно количества мусульман в этой битве существуют разные повествования.
Согласно одному из них, их было 900 человек. Согласно другому повествованию, их было 700. Согласно еще одному повествованию, 2000 человек. А согласно другому повествованию, их было 3000 человек. То есть повествуется о разном количестве мусульман. Историки тоже столкнулись с трудностями относительно количества участников этой битвы. Если они берут одно повествование, то считают все другие повествования неправильными. Однако Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, поступил очень мудро в отношении этого вопроса. Вместо того, чтобы считать все другие повествования ложными, он сопоставил их все, и, по его мнению, все они были связаны друг с другом. Он написал об этом. Историки по-разному оценивают количество воинов, оборонявших ров. Некоторые считают, что их было 3000, другие до 1300, третьи, что их было 700. Эти оценки сильно отличаются друг от друга, и, по-видимому, их трудно согласовать. Но оценив все факты, мы пришли к выводу, что все три мнения о количестве мусульман, участвовавших в обороне рва, верны. Они относятся к разным этапам сражения. Мы уже говорили о том, что после отступления лицемеров в битве при Ухуде количество мусульман, оставшихся на поле боя, составляло 700 человек. Битва у рва произошла всего через 2 года после битвы при Ухуде. За эти 2 года история не зафиксировала ни одного массового обращения в ислам. Не приходится ожидать, что за это время количество воюющих мусульман увеличится с 700 до 3000. В то же время нет оснований полагать, что в период между битвой при Ухуде и битвой у рва количество мусульман, участников боевых действий, не увеличилось. Количество мусульман продолжало увеличиваться, и нам следует ожидать некоторого увеличения из численности в период между битвой при Ухуде и битвой у рва. Из этих двух соображений, по-видимому, следует, что оценка количества мусульманских воинов, участвовавших в битве у рва, в 1200 человек является правильной. Единственный вопрос, на который необходимо ответить, заключается в том, почему некоторые авторитетные источники называют 3000 воинов, а некоторые 700. Наш ответ на этот вопрос заключается в том, что эти две оценки численности относятся к двум разным этапам битвы. Битва у рва проходила в 3 этапа. Первый этап прошел до того, как враг приблизился к Медине, и мусульмане были заняты рытьем рва. Мы вполне можем предположить, что в течение этого времени при удалении выкопанной земли на некоторое расстояние должны были помогать дети и в какой-то степени даже женщины. Таким образом, мы можем предположить, что на рытье рва было задействовано в общей сложности 3000 человек. В их число входили дети и несколько женщин. Дети могли помогать переносить землю, а женщины, которые всегда соперничали с мужчинами в помощи во всех мусульманских кампаниях, вероятно, были полезны при выполнении многих вспомогательных работ, связанных с рытьем рва. Есть свидетельства, подтверждающие это предположение. Когда началось рытье рва, пригласили прийти даже детей. Практически все население приняло участие в рытье рва. Но как только появился враг и началось сражение, пророк, мир ему и благословение Аллаха, приказал подросткам младше 15 лет покинуть место боевых действий. Тем, кому было больше 15 лет, было разрешено принять участие в битве, если они этого желали. Из этого видно, что во время рытья рва численность мусульман была намного больше, чем на момент начала сражения. Во время сражения все самые юные подростки ушли. Оценки, согласно которым количество мусульман, участвовавших в битве, составляло 3000 человек, относятся только к рытью рва, а те, согласно которым это количество составляло 1200 человек, относятся к самому сражению, в котором принимали участие только взрослые мужчины. Единственная оценка, которую мы не учли, это та, что количество мусульманских воинов составляло 700 человек. Но даже эта оценка, на наш взгляд, является правильной. Она была предложена таким авторитетным специалистом, как Ибн Исхак, которого поддерживает в этой оценке никто иной, как Ибн Хазм. Трудно подвергнуть сомнению эту оценку. К счастью, когда мы обращаемся к другим деталям сражения, даже эта оценка оказывается верной. Есть свидетельство того, что когда племя Бану Курайза, вопреки данному им слову, присоединилось к врагу и решило напасть на Медину с тыла, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнав об их злых намерениях, решил выставить охрану в той части города, которая подвергалась нападению племени Бану Курайза.
Первоначально эта часть Медины оставалась незащищенной, поскольку племя Бану Курайза состояло в союзе с мусульманами. И предполагалось, что они не позволят врагу напасть на город со своей стороны. Известно, что когда пророку Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщили об отступничестве Бану Курайза, и стало очевидно, что мусульманские женщины, которые, как считалось, находятся в безопасности в этой части города из-за союза с Бану Курайза, больше не находились в безопасности. И пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил направить два отряда. Первый из 200 человек под командованием Муслима бин Аслама и второй из 300 человек под командованием Зайда бин Хариса для защиты двух разных частей лишившегося безопасности города. Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал им время от времени выкрикивать слова «Аллаху Акбар», «Аллах велик», чтобы основные силы мусульман знали, что мусульманские женщины находятся в безопасности. Таким образом, оценка Ибн Исхака, согласно которой количество участников битвы Урва составляло 700 человек, также верна, если 500 человек из 1200 были отправлены защищать тыл города, то в городе оставалось только 700 человек. Таким образом, все три оценки численности мусульманской армии в битве Урва оказываются верными. Существует подробное повествование о прибытии неверных в Медину. Курайшиты Мекки под командованием Абу Суфьяна вместе с другими племенами прибыли в окрестности Медины. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «После непрерывной работы, продолжавшейся около 20 дней, или в свете одного повествования после 6-дневной работы, днем и ночью, ров был вырыт. В результате этих невероятных усилий сподвижники были совершенно измучены. Однако, как только эта работа была завершена, на горизонте появились опьяненные своей численностью и силой иудеи и идолопоклонники Аравии со своим войском и обозом. Прежде всего, Абу Суфьян направился к горе Ухуд. Обнаружив, что это место пустынно, он направился в ту часть Медины, которая лучше всего подходила для нападения на город, но теперь была окружена рвом. Когда войско неверующих достигло этого места, то, столкнувшись с препятствием в виде рва на своем пути, все они были поражены и сбиты с толку, потому что они были вынуждены разбить лагерь на равнине за рвом. На противоположном фронте, получив известие о скором прибытии армии неверующих, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выступил из города с 3000 мусульманами и, приблизившись к рву, расположился между городом и рвом таким образом, что гора Салаха оказалась у него за спиной. Ров, однако, был не очень широким, и, безусловно, существовали определенные участки, через которые сильные и опытные конные воины могли бы перепрыгнуть в город. Кроме того, были также фасады Медины, которые не были защищены рвом, и единственной преградой, которая там существовала, были дома, фруктовые сады и большие камни, расположенные на неравномерном расстоянии друг от друга. Естественно, было необходимо обезопасить эти районы, чтобы помешать врагу разрушить эти дома или войти в город небольшими группами и провести атаку с использованием какой-либо другой стратегии. Поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разделил сподвижников на несколько отрядов и расставил их для охраны на разных постах в соответствующих местах Урва и у фасадов Медины. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подчеркивал, что, будь это день или ночь, эта охрана не должна быть слабой или невнимательной.
С другой стороны, когда неверующие заметили, что из-за преграды в виде рва теперь невозможно вести сражение в открытом поле или совершить тотальную атаку на город, они взяли Медину в осаду и начали искать возможности использовать наиболее слабые участки рва. Одним словом, когда противники не смогли пересечь ров, они стали составлять другие планы. В истории об этом написано, что многобожники окружили Медину со всех сторон. Однако, несмотря на все свои старания, они так и не смогли пересечь ров и напасть на мусульман. Видя и ощущая свое состояние и слабость, Абу Суфьян и Худжай бин Ахтаб, вождь племени Бану Назир, составили план, согласно которому они решили любым путем перетянуть на свою сторону иудейское племя Бану Курайза, которое на тот момент находилось внутри Медины, чтобы они нарушили свой договор с мусульманами, присоединились к ним и напали на мусульман внутри Медины. Таким образом, Худжай бин Ахтаб в целях исполнения этого плана решил встретиться с вождем племени Бану Курайза Каабом бин Асадом Карзи. Когда Кааб узнал о прибытии Худжая бин Ахтаба, он приказал закрыть ворота крепости. Худжай просил у него разрешения войти, но он отказал ему в этом. Худжай, обратившись к нему, сказал: «Пусть тебе будет плохо, открой ворота». Кааб ответил: «О, Худжай, ты неудачник. Я уже заключил договор с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха, и я никогда не нарушу своего обещания. Я всегда видел Мухаммада правдивым и соблюдающим свои обещания». Хузур поясняет: с одной стороны, он говорил так, однако впоследствии он изменил своим словам. Худжай сказал: «Открой ворота, я хочу поговорить с тобой». Однако он еще раз отказал ему и сказал: «Клянусь Аллахом, я не сделаю этого». В итоге, в результате спора, он все же открыл ворота. Худжай сказал ему: «О, Кааб, пусть тебе будет плохо. Я принес тебе честь и уважение этой эпохи. Я привел к тебе вождей курайшитов и всех арабских племен. Все они в данный момент осадили мусульман и Медину. Все мы твердо пообещали, что не отступим отсюда до тех пор, пока не уничтожим Мухаммада и его сподвижников. Мы давно преуспели бы в этом деле, если бы на нашем пути не встретился ров». Услышав все это, Кааб все равно не согласился нарушить свой договор с мусульманами. Он сказал: «Ты принес мне позор всех времен и тучи без воды. В них нет ничего, кроме грома и молнии. О, Худжай, пусть тебе будет плохо, оставь меня в покое, поскольку я видел Мухаммада правдивым и держащим свое слово. Он выполняет свои обещания». Хузур поясняет: «Посмотрите, ведь он снова и снова повторял слова о правдивости посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он ни в чем не принуждает нас и не вмешивается в дела нашей религии. Он является нашим хорошим соседом. Поэтому уходи, мы не хотим попасть в такое же положение, в котором вы пребываете сейчас». Однако Худжай продолжал уговаривать Кааба. Он напомнил ему о всех страданиях и трудностях, которые, на их взгляд, они испытывали из-за мусульман. В итоге Кааб склонился на их сторону, и натура нарушающего обещания одержала над ним верх. Обратившись к Худжаю, он спросил: «Что будет с нами, если курайшиты и племя Гатфан возвратятся, не уничтожив Мухаммада?» Худжай ответил: «Не переживай об этом. Если случится такое, то мы войдем в твою крепость и будем находиться рядом с тобой, и тогда ваши трудности станут нашими трудностями». После этого разговора Кааб бин Асад нарушил свой договор с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В это время сотоварищ Кааба бин Асада, Амар бин Сауда, наставлял его и уговаривал не нарушать этот договор. Он напомнил ему о договоре с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал ему: «Если ты не хочешь помогать Мухаммаду, оставь его и его врагов, но не помогай его врагам, нарушив свой договор». Однако он все равно отказался от этого. Увидев такую ситуацию, добродетельные люди из его племени
отправились к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и приняли ислам. Когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, узнал об этом, он сразу сообщил об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил к ним Хазрата Саада бин Муаза и Хазрата Саада бин Убадии. Оба они были вождями своих племен. Их также сопровождали Хазрат Абдулла бин Раваха и Хазрат Хават бин Джубейр. Согласно другому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил вместе с ними Хазрата Усайда бин Хузейра. Он сказал ему: «Иди и убедись, правда ли то, что они говорят про них. Если это правда, не сообщай мне об этом открыто перед людьми. Просто намеки мне, и я сам пойму это. Если это неправда, то скажи об этом перед людьми открыто». Таким образом, эта делегация отправилась к Каабу бин Асаду. Они поговорили с ним и увидели в нем перемену. Когда ему сказали, что он заключил договор с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха, он с большим оскорблением сказал: «Какой посланник? У нас нет с ним никакого договора. Я отрезал этот договор, как шнурок на своей обуви». В этот момент между двумя сторонами возник ожесточенный спор. Эта делегация вернулась к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и намекнули ему об этом. Обычно в такой момент человек от неожиданности теряет свое терпение и мудрость, однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, помолчав немного, сказал: «О община верующих! Радуйтесь, что с помощью и поддержкой Всевышнего Аллаха я уверен в этом, что наступит время, когда я совершу обход вокруг Каабы, и ключи от нее будут в моих руках. Кесарь и Хосров будут уничтожены, и все их богатства будут потрачены на пути Аллаха». О предательстве племени Бану Курайза Хазрат Мирза Башир Ахмад написал следующее. Еще одна тактика, которую использовал Абу Суфьян, заключалась в том, что он поручил Худжаю бин Ахтабу, вождю иудейского племени Бану Назир, под покровом ночи отправиться в крепость племени Бану Курайза и попытаться захватить власть над ним и с помощью их вождя Кааба бин Асада. Поэтому Худжай бин Ахтаб воспользовался случаем и прибыл в дом Кааба. Первоначально Кааб отказался и сказал: «Мы заключили соглашение с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха, и он всегда преданно выполнял свои соглашения, поэтому я не могу поступить предательски по отношению к нему». Однако Худжай нарисовал ему картину пышных зеленых садов и вселил в него уверенность в неминуемом уничтожении ислама. Он представил свою собственную решимость с такой силой и яркостью, что они не вернутся из Медины, пока не уничтожат ислам, что в конце концов он согласился. Таким образом, сила Бану Курайза также помогла склонить чашу весов, которая и без того была сильно склонена в одну сторону. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил известие об этом опасном предательстве Бану Курайза, он сначала 2 или 3 раза отправлял Зубайра ибн Аль-Аввама тайно разузнать об этом. Некоторые молодые люди из нашей общины слышали от других о том, что мусульмане жестко обошлись с племени Бану Курайза. Они нарушили свой договор и были наказаны. Со стороны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по отношению к ним не было никакой жестокости.
के इशारे किनारे से काम लें ताकि लोगों में तशवीश न पैदा हो। जब ये लोग बनु कुरैज़ा के मसाकिन में पहुंचे Одним словом, есть еще повествование об этом. И Хазрат Обетованный Реформатор тоже подробно писал об этом, но я расскажу об этом в следующий раз. और साद बिन सादैन की तरफ से मुआहिदा का जिक्र होने पर वो और इसके कबीले के लोग बिगड़ कर बोले कि जाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे दरमियान कोई मुआहिदा नहीं। ये अल्फाज सुनकर ये वफद वहाँ से उठकर चला। Сегодня начинается ежегодное собрание молодежной организации Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो Худам, молодые люди общины, должны извлечь максимальную пользу из этого мероприятия. बाद लोग हमारे नौजवान भी सवाल कर देते हैं गैरों की बातें सुन के। Согласно прогнозу, ожидаются дожди, да не спошлет Аллах свои благословения и сделает так, чтобы мероприятие прошло гладко. कोई जुल्म नहीं था जो आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को В эти дни молодым людям следует стремиться к улучшению своего духовного и нравственного состояния. बड़ी तफसील से बयान किया है। इसका बयान В эти дни вам следует сосредоточиться на вознесении молитв, которые я советовал возносить несколько недель назад, и продолжать их возносить даже после истечения этих 3 дней. कोशिश करें गो के मौसम के Пусть всемогущий Аллах защитит всех вас от любого рода нападок сатаны. से प्रोग्राम इनके हो जाएं। इन दिनों में रूहानी और इल्मी मयारों को बढ़ाने की भी कोशिश करें। कुरान खुदाम जिन दुआओं और दरूद की तरफ मैंने तहरीक की तरफ तवज्जो दिलाई थी और उसकी तहरीक की थी, इन दिनों में इस तरफ भी ख़ास तवज्जो रखें और हमेशा दोहराते रहें। अल्लाह ताला हर किस्म के शैतानी हमले से हर एक को बचाए। После пятничной молитвы я проведу погребальную молитву Джаназа Гайб в отсутствии покойного по некоторым покойным. उनका जिक्र कर दूँ। Первый из них — уважаемый Хабибур Рахман Зерви Сахиб из Раввы, Пакистан. Он умер несколько дней назад в возрасте 73 лет, и на лиляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси и был в вакфе зиндаги, посвятил свою жизнь служению религии. Его отца звали Худа Бахш Зерви. Ахмадият в их семью пришел посредством его отца, который в 1928 году принес баят, обет верности, на руке Хазрата Обетованного Реформатора. После получения начального образования покойный поступил в Пенджабский государственный университет. Там он получил степень магистра в области научного библиотековедения. В 1981 году покойный стал в вакфе зиндаги, посвятил свою жизнь служению религии. लाइब्रेरियन के तौर पर तकर्रुर इनका हुआ 1981 में। После одобрения его посвящения он был назначен ассистентом библиотекаря общины. 4 साल इंचार्ज खिलाफत Он также служил на посту руководителя библиотеки Ахмадийского халифата в течение 3-4 лет. में हुआ। फिर ताइफ फाउंडेशन После этого он был назначен на служение в офисе Назарат Туишаат. बतौर नायब Затем он служил в фонде Тахир. До своей смерти он служил на посту заместителя Назир Диван. Он также прослужил на разных постах в Худамуль Ахмадия, молодежной организации общины. Ему также выпала честь служить на разных постах в организации Ансаруллах. Кроме этого, он с большим трудолюбием собрал материалы, связанные с жизнеописанием Хазрата Обетованного Мессии мир ему, из книг Хазрата Обетованного Реформатора, и издал книгу под названием «Тазхкари Махди», которая уже опубликована. Он также работал и над другой литературой, которая сейчас находится на разной стадии подготовки к изданию. Всевышний Аллах даровал ему сына и 2 дочерей. Он имел прочную связь с институтом Ахмадийского халифата. Он был человеком, молча занимающимся своим делом. Он делал то, что ему было поручено. Он поступал согласно своему посвящению своей жизни служению религии. Он служил с большим усердием. Он был очень добрым и общительным человеком. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть его дети продолжат его благодеяния. Второй покойный, уважаемый доктор Саид Риазуль Хасан Сахиб. Он умер несколько дней назад. Он был сыном бригадира доктора Зияуль Хасан Сахиба.
Покойный был Вакф Зиндаги, посвятил свою жизнь служению религии и служил врачом. Он служил общине с самого раннего возраста. Он прослужил в разных странах около 20 лет под эгидой фонда Нусрат Джахан. Он служил в Уганде, Кении, Гамбии и Пакистане. После нескольких лет служения в Кении он вернулся в Пакистан для повышения квалификации в области общей хирургии. Во время повышения квалификации он получил различные дипломы и сертификаты. Он также преподавал анатомию в медицинском университете. Он был опытным врачом. Он очень много помогал местным студентам из Гамбии. Он помогал им в получении образования и в поиске работы. Он всегда был готов помогать бедным и нуждающимся. Он обладал таким очень хорошим качеством, как совершение молитвы тахаджуд и вознесение мольбы. Он совершал молитву тахаджуд с молодых лет. Пишут, что он был очень общительным и сострадательным к больным человекам. Он очень уважал и любил их. Покойный был очень трудолюбивым, уповающим на Аллаха, возносящим мольбы и милосердным к людям человеком. Он обладал такими качествами, как скромность и служение человечеству и религии. Он был очень добрым человеком. Он очень уважал тех, кто посвящал свою жизнь служению религии. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Третий покойный, уважаемый профессор Абдул-Джалиль Садык Сахиб из Рабвы. Он умер несколько дней назад в возрасте 80 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Аллаха он был муси. Он был сыном Курайши Абдуль-Гани Сахиба из Рабвы. Ахмадият в их семью пришел посредством его деда по отцу, Хазрата Мия Кутбуддин Сахиба из Галики, округа Гутраджат, и посредством его деда по матери, Хазрата Маульви Мухаммад Усман Сахиба, амира общины округа Дира-Газихан. Покойный получил степень магистра в области политологии. Затем в 1964 году он был назначен преподавателем в колледже Талимуль-Ислам. В 1966 году он окончил магистратуру английского языка. После этого он на постоянной основе работал преподавателем на кафедре английского языка в колледже Талимуль-Ислам. Там он преподавал почти 39 лет. Я тоже был его студентом. Он был очень скромным преподавателем. Он всегда преподавал с огромной любовью. У него были очень хорошие отношения со студентами. Он очень уважал их. После выхода на пенсию в 2003 году он посвятил свою жизнь служению религии. Он был назначен на пост руководителя офиса Садар Анджуман Ахмадия, Пакистан. Он также служил на разных постах в молодежной организации общины. Он также служил на посту руководителя Совета по физической культуре и спорту общины Пакистана. С 1983 года он служил на посту центрального судьи общины. Он также служил на посту президента общины своего квартала. Он оставил 2 дочерей и 1 сына. О нем писали, что он был порядочным, аккуратным и соблюдающим чистоту человеком, обладающим качеством дервиша. Так и было. Он был очень молчаливым человеком. Он всегда думал, прежде чем сказать. Он обладал прекрасным характером и не лез в дела других людей. Если кому-то требовался совет, он всегда давал хороший совет. Он всегда ценил добродетель других людей. Если кто-то причинял ему вред, он никогда не жаловался и был терпеливым человеком. Он всегда довольствовался малым. Он тайно помогал нуждающимся и бедным. Он имел прочную связь с институтом Ахмадийского халифата. Он регулярно писал мне письма. Его семейные отношения тоже были очень хорошими. Он уважал свою супругу и ухаживал за ее родителями. Его брат пишет, что он всегда заботился о своих братьях и сестрах, считая это своей обязанностью.
Следующий покойный уважаемый мастер Мунир Ахмад Сахиб из Джанка, Пакистан. Он умер несколько дней назад в возрасте 82 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. По милости Аллаха, он был муси. В 1930 году отец покойного Мия Гулям Мухаммад Сахиб принес баят обет верности на руке хазрата второго халифа обетованного Мессии. Покойный был мусульманином Ахмади с рождения. Он прослужил почти 40 лет в организациях Худамуль Ахмадия и Ансаруллах на посту главы этих организаций различных округов. Когда город Чиньот стал округом, он служил и там тоже. Покойный был очень преданным служителем общины. Он был полезным человеком в деле служения человечеству. Он был учителем начальной школы. У него было 1000 учеников, которые очень сильно уважали его. Он помогал людям в их обращениях к государственным органам. Особенно он помогал членам нашей общины. Кроме этого, он принимал у себя их дома. Он был общительным человеком и имел много полезных связей, но никогда не пользовался ими лично для себя. Он всегда использовал свои связи на пользу общине. Он много служил заключенным на пути Аллаха, членам нашей общины, а также и другим людям из числа не-Ахмади. Он имел хорошие отношения и связи с сотрудниками тюрем. Он всегда пользовался своими связями на пользу общины. Он обладал опытом и хорошими связями для предоставления всевозможных удобств в тюрьмах. Когда я и мои товарищи находились в тюрьме, он очень помогал нам. Он имел хорошую связь с начальником этой тюрьмы. Благодаря ему нам были предоставлены такие удобства, которые не могли получить другие. Все это было по милости Всевышнего Аллаха. Однако это не означало, что он помогал только особенно мусульманам Ахмадии. Он всегда помогал и был готов оказать помощь всем бедным мусульманам Ахмадии. Одним словом, он очень много трудился, оказывая помощь заключенным. Он сильно любил Кадьян. Почти каждый год он посещал Кадьян и служил там в качестве волонтера. Во время визитов представителей центра он всегда ездил с ними по всем округам и помогал им. Против него тоже возбуждали судебное дело в 1988 году из-за раздачи им брошюр, но дело было прекращено. У него не было детей. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر